Всем привет! Сегодня я буду проверять странненькие рецепты из 2 ингредиентов. Поехали! Для первого рецепта нам понадобится шампунь, туалетная бумага и вода. Да, я назвала 3 ингредиента, но вода нам не будет входить в сам слайм, ей мы просто размочим изначально бумагу. Если у бумаги несколько слоев, то разъединяем их и один слой разрываем на мелкие части. Вот, я нарвала один слой. Сейчас я еще второй нарву. Вот сюда я нарвала 2 слоя туалетной бумаги. Теперь мы ее размочим. Я туда налила сейчас просто воду, чтобы она стала помягче. Мешаю там немного, чтобы потом легче смешивать ее было. И отливаю назад воду, но нам больше не нужна. Теперь нам нужен шампунь немножечко. У меня там где-то была пол чайной ложки, наверное, было. Ну, можете добавить на глаз. Перемешиваем. Тут какой-то комочек туалетной бумаги скомканный и шампунь. Пока что ничего не соединяется. Очень странный рецепт, сомневаюсь, что что-то получится. Но я решила все-таки его проверить. Пока что ничего не получается. Сейчас я еще помешаю. Пена, комочки, пока что ничего не получается. Но я помешаю еще, вдруг что-то получится. Ну и вот, там сейчас пена, комочки. Попробую потрогать это, взять это. На слайм это, конечно же, не похоже. Чувствуется, что это что-то размокшее такое, странное. Ничего не получилось. Вот. Вот такая вот штука получилась. Но слаймом это точно не назовешь. Надавишь, оно слипнется, из него вытечет все. Вот так. Это комки какие-то. Ну и первый рецепт не работает. Сейчас я проверю похожий очень рецепт, только с туалетной бумагой и с клеем. Все делаю с бумагой точно так же, разделяю ее. Если она с несколькими слоями, разделяю слой от другого и отрываю мелкие кусочки, ложу туда. Вот так. Теперь я попробую снова. Размачивать я не буду. В этот раз попробую не размачивать. Добавляю клей. Тоже где-то примерно пол чайной ложки я добавила. И проверяем, перемешиваем. Все прилипло к палке. Теперь это что-то странное. Сейчас попробую помешать еще это.
Я это помешала, подавила палкой. Сейчас попробую это взять в руки. Кстати, что-то необычное и уже не так, как с шампунем. Уже какой-то более нормальный комочек, но ничего не тянется. Чувствуются комочки. Попробую это помешать в руках. Может, что-то изменится. Ничего себе, это уже более похоже на слайм. Но все равно это какой-то пластилин пока что. Он никак не тянется абсолютно. Попробую добавить еще клея. Просто вот совсем немножко, чтобы узнать, изменится что-то или нет. Буду мешать. Я очень сомневалась, но что-то получилось. Хоть это и не тянется, но вот так вот поделать это можно. Потрогать, помять. Но слаймом это назвать все-таки нельзя. Он не тянется никаким образом. Ну и вот. Это второй рецепт тоже, я думаю, не работает. Теперь будет уже абсолютно другой рецепт из зубной пасты и соли. Что-то тоже не верится, что он получится. Ну, из того же что-то получилось. Добавила где-то вот столько. Это, наверное, половина чайной ложки. Или даже, ну, примерно половина чайной ложки. Теперь соль. Насыпаю на глаз. И перемешиваю. Пока что ничего не происходит. Очень интересно, что будет в итоге. Что-то совсем необычное какое-то. Просто разгустилось все от соли. Зубная паста изначально была более густая такая. Сейчас это просто что-то непонятное. Вот. Это жидкое. Я это сейчас, конечно, потрогаю. Но если это затронуть, то будет вот так. Мешаю дальше. Но нет. Этот рецепт точно не работает. Теперь по ходу съемки мне пришла такая мысль проверить рецепт туалетной бумаги и зубной пасты. Разделяю на несколько слоев туалетную бумагу. И нарываю ее в стаканчик, в баночку. Вот, я нарвала бумагу. Теперь добавлю в нее зубную пасту. Вот столько. И буду перемешивать. Что-то комкается. Снова липнет к палочке. Но на слайм это совсем не похоже. Получается что-то очень странное. Помешаю, еще попробую. Попробую добавить еще зубной пасты. Вот так. Может, что-то получится интересное. Другое. Или даже слайм получится, может.
Но тут какие-то комочки, густое вся масса, очень густая. Помешаю еще. Вот, что там получилось. Это твердое, чувствуются комочки. Сейчас попробуем добавить к этому воды. Может, вода его спасет? Добавляю воду. Вот так. И попробую дальше это перемешивать. Так, попробую взять в руки. Вот что это. Теперь это какое-то слишком жидкое. Я это помешаю в руках. Может, что-то получится. И вот что получилось. Это не тянется, поэтому слаймом это не назовешь. Но снова получился какой-то неправильный пластилин. Причем он морает руки. Вот из клея. Это что-то нормальное из клея получилось. И руки морает не сильно. А из зубной пасты это морает руки. Давайте попробуем это смешать вместе. Может, будет что-то получше. Это немного похоже на легкий пластилин, совсем немного. Ну, нет. Это, пожалуй, не слайм и даже не пластилин. Просто вот так вот поиграть немного можно, но морает руки. И вот. Не советую. У нас... Я проверила все рецепты. У нас ни один рецепт не подошел к слайму. Не получилось... И ни из какого рецепта не получился слайм. Но ничего страшного. Зато вы теперь будете знать, что эти рецепты не работают. Не пробуйте их делать. Я вот вам все тут показала. И до новых встреч. Всем пока-пока.